Когда-то братья и сестры, еще участь в семинарии, еще в советский период, я нес послушание, кроме остальных, экскурсоводом церковно-археологического кабинета. Это восемь залов музейных, в которых собраны многие древние иконы, святыни, и вот один из залов там был посвящен иконам Божьей Матери. Все стены большого зала различными иконами Божьей Матери, но более всех по размерам стояла на стене икона Божьей Матери, всех скорбящих радостно. Божья Матерь была изображена, как на иконе, это традиционно на это изображается, стоящий в рост в царской короне со скиптором, державным держащие на руках Бога младенца, а вокруг нее стояли лики простых людей, нищих, больных, голодных, жаждущих. Были нарисованы этой иконе терпящих корабли крушения, были нарисованы заключенные в пленницах, и многие пахари, пашущие землю внизу икон. То есть множество таких особых как бы трудности человеческой жизни и скорбей, где Божья Матерь являлась является помощь. И вот я начал рассказывать, что видите, изображена Божья Матерь как и скорбящих радость, и больных исцелений, немощных, мощных заступница, заступницы, жезлов старость. Время было советское. И экскурсии подчас были всякие. И один из молодых экскурсантов, юноша, с такой... Мылкой такой, как бы, так это все больным и скорбящим, а нам счастливым, здоровым. Какая польза Божьей Матери? Я на минуту опешил от такого вопроса, а потом Господь вложил такую мысль. Нам здоровым Божьей Матери благодарить. Во-первых, надо, за то, что мы счастливы и здоровы, и не ценим этого. И готовиться к скорбям болезням, старости и смерти. Когда мы поймем, что без Божьей Матери, без помощи Божьей одному все это преодолеть очень тяжело и очень трудно. Повну проповідь дивіться на Ютуб каналі Святогірська Лавра, а також підписуйтесь на наш канал Віра вічна, віра, славна, наша віра, православна, щоб отримати більше глибоких, живих і корисних православних відео. Нехай Господь укріпляє вашу віру і наповнює серце любов'ю.